Так, всем привет. Мы сейчас будем играть в блокаду. Очень интересная эта игра. Хочется и хочется мне играть. У меня уже 8 монет. Хочется 10 накопить. Я куплю себе мачеты. Это очень-очень прикольная руха. Давайте посмотрим магазин, что у нас там ничего не получилось. По, ну, нового ничего не появилось. У ППШ и МП-40 раньше стоили по 10 монет, сейчас стоит 20 монет. В общем, так. Ну, так вроде ничего нету особого. Стальной подарочек еще не появился. Скины подорожали вот этот блокаде советский солдат и герма германский офицер. Эти скины у меня есть. Но они подорожали тоже. Они раньше по копейке стоили. Так, э, снаряжение динамит, РПГ. Миномет это прикольная штука. Надо будет потом купить. А это что? Против танковый и ракетный комплекс в качестве боеприпасов используются самонаводящиеся ракеты. Количество 25 штук. Это типа такого самонаводящая штука. Техника у нас тяжелый. Легкий танк обычный такой у нас. Так, средний танк. Ого, это уже посерьезней. Прикольный. И тяжелый танк. Вообще урон. Среднего танка прочность маленькая. То прочность офигенная. Наведение слабое. Ой, наведение хорошее. А не, хотя слабое наведение у тяжелый танк. М -м -м. Что это такое? <св�> а, это типа пулемета на этот танк. И ремкомплект. Не понимаю, зачем э, ремкомплект этот, этот, если вот можно в магазине купить за 15 монет гаечный ключ. Он тоже чинит. Вот оружие ближнего боя, суши для ремонта поломки техники. Вот еще мачете, которое я хочу купить. Можно так его раскрутить. Как будто ниндзя будет. Берете его вот так. И так крутите. друг. И держите. Не отпускайте. Шик. И он, получается у вас будет крутиться. Что ж, будем играть. Так. Давайте на башню поиграем. Поиграем мы на башню. Не помню, это я игрушку вашу, ну, карту. А, это у нас контра. Я думал, это у нас, как его там, битва. А <кхе> это у нас контра. Так, за кого зайдем? Так, тут 13 там тоже 13 М -м -м. а вот пацан зашел за синих два даже. А я тут за красных, ничего. А, это то, все Всех-всех тут порастреливаю. Первый. А что это у меня за? А, ну, понял. Это за русском. Будем, будем играть. Так, проходим тихо, проходим тихо, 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 тихо. Так, вроде, блин. Не видел я его. А, это со снайперки, со СВД, понятно. Ах ты, падла. Двоих замочил сразу. Там еще стреляют, падла. Есть. Так, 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 надо подлечиться. Не успел. А, у меня вообще с базуки сняли. М -м -м. Так, как бы вам получилось все вот так лучше видно. Откуда? Капец. А, вон эти где оп, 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 оп. Их там очень много. Так, я кинул гранату, сейчас должно взорваться тут. Не, не взорвался, ничего себе. Слышь, пацан. Не на... вон там полез. Сейчас я его встречу. Блин, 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 не стрёмно, Стрёмно, я бы сказал. Да, бля, они нас отточили. Смотрите, сколько их, бля, а сколько нас. Падла, ты. Ты. Так, пацаны, надо другие же атаковать. На другой башне. Как? Надо будет здесь такую тоже оруху купить. Хорошо выносит. Ты падла, ты меня в прошлый раз убил? Переятие должен так, сейчас я на их базу кину гранату. Я буду там... А не, у меня граната уже закончилась. сейчас какого-то синего убьют, синего убьют. Я убью его. Ну, простите. Простите. Ух ты, вон ты где сидел. Да блин. Не могу даже... Нормально поиграть сразу убивает. Так, вон там на башне, походу, сидят. Не, вроде. Опа, на, оп, оп, оп. на. Блин, не успел. П было мало, Х, П мало было. Так, 10 действительно прячутся. Блин. Ока у меня уже 11 смертей и 10. О, вон ты, где падла успел его. Уже нацелился на меня. Его, наверное, там нам помог своему сотруднику. Убили. Почти залез. Так. Пацаны, а где они? Так, я не вижу их. Но они меня видят. А вон нас замочили. О, вон ты Раз. Как уже убил. Блин, граната. Пацан бросил гранату и сдох. Это два врага. Я его не видел, честное слово. На камеру засмотрелся. А, Че я играю без музыки, если вы будете спрашивать? Мне как-то не хочется. Она, мне кажется, сбивает. Там Вот эти пацаны. Так, пацаны. Их двое там сидело, видели? Вот один сидит, а там второй. Сейчас я им кое-что сделаю сюрприз, мазафака. Не знаю, ничего, прокачанная она или нет, но он меня выносит очень хорошо. Блин, уйди пацики, я мог твоих там вальнуть за него. Давайте с дробашом тут был. Не, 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 -не. пада. Блин, я сейчас запутался в этих штуках. Я тебя не выключу. все-таки с этой штукой я буду ходить. Так. Дробаш. Дробаш. Дробаш, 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 дробаш. Так, тут синий, походу, тут только что сдох. Я его... О, видите, тоже руха. Тоже дробаш, только получше, чем так, там только что нашего красного убили. Откуда... Я его не видел. Вообще какая-то снайперка. Ой-ой-ой-ой-ой, граната. Так. МП. Ого, где-то, сука. Ну ладно, сейчас мы его вынесем. Так, вот это. Ой, меня его, походу, там уже вынесли. нет? А, он там посередине стоит, все, я его видел. Ну, короче, народа на синих вообще нету. Ой, на красных. Это, блин, на си... них. Капец. Так, пацаны, играем по жесткому. Вот откуда? Как его там звали? Убью тапком. О, мы, кстати, с вот этим убью танком уже второй раз играем. Я его еще на какой-то карте походу видел. Да, здесь я его еще видел. На башнях мы играли походу. Не, не на башнице. мы сейчас на башнях играем. А тогда мы с ним играли. Его знает в подземке походу. Так, все, мы уже начали их теперь расстреливать. Такую базу себе сделаем. Ой, граната тут была походу. Да. Так, опа, у нас труп нашего. Походу здесь еще, подстрел... еще один наш. Он походу здесь тут центре ходит. Страшно идти. Новая карта. Так, да, когда мы снимаем, то у нас новая карта. Интересно, почему? Я, наверное, после этого ролика еще раз буду играть. Конечно, за красным заходим. То есть они слабенькие. Что это за карта? А, -а, -а тут раньше резня была. Да, я, я помню, тут еще резня раньше была. Ножиками тут резались. Карта с резни. Помню ее. Опа, опа, опа. Блин, ну как так можно было промазать? А что это было? Кот под наркотиками меня убил. Типа под наркотиками. Пацан там кого-то... Гранатой! Капец. Играют, ткань... конечно... О, есть. Ванки. Блин, ну я не могу, тут гранатами раскидывается опять гранаты убили. Что это за Херня, можно сказать? Ну, ёшки сколько я убил, одного только. Ну сейчас новая карта сейчас по одному по три только убивает. Зато синие походу да, синие команды по типа четыре. ой ой я вижу его. Перезарядка. Ну вот я только хотела эту штуку разрядиться. Вон, падла, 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 падла. Где он? Вон ты где? Есть крысел, закрысел. Я его закрыл. О, прям в воздухе. она тут спрятать. Так, продолжаем. Чуть не получилось. Ой, ну блин, у нас долбаная, блин. Не вижу. Не ну вижу. О, все, его. А нет, у него, у него скин другой. Так, пацан. Блин, у него, блин, тебя как его дробаш. Ну, Давай-ка я не тоже. Дробаш он все как бах. И все. Бах. И все. Давай, ломай, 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 пацаны, ломай, ломай. Ломай, ломай, ломай. играем. Ой, я забыла русскую сменить. С трубышами пацан очень сильно подряпал. Так, шесть. испугался, блин. Сам его замочил, сам испугал. Есть. да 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 Блин, не успел. О, кстати, у меня пестик облик, который я хотел достать и убить того. Так, так, сейчас тут будет, пацан. Сто процентов. Вы в курсе, что вот этот мой пистолет? Вот этот вот. Сейчас я вам покажу его. Вот этот вот. Сейчас. Вот, вот этот. У него больше урон, чем вот этого оружия. С которым я постоянно играю. У него урон больше, но темп лучше вот этой штуки. Барет! У него барет! Надо валить. Барет, барет, барет. Бар... Ну, блин, ну так нечестно, честно, Барет. Я играю и пью Кока-Колу. На двоих коресанули. Да, Трохи выше подняться. Крыса... Ну, Пусть типа они есть. Ого! Я не видела его вот тут. 5 у нас. Я не видела, честно. трохи там. Пробежал, увидела, а потом оглянуться посмотреть, мне показалось синее. Хотел. И быстро чик меня. И угробили. Так, 4-4. Так, перезаряжался тут без варианта. Надо будет в следующий раз засматриваться на пули. Не, не с каждым, когда патрон выстрелил, уже перезаряжаться. А? Так, так, допрыгну, конечно. О блин.